Привет, друзья! Подписывайтесь на наш телеграм-канал, становитесь спонсорами на ютубе, кнопка и ссылка под видео. Свежий укроп является ключевым дополнением ко многим блюдам. Его часто также используют в качестве приправы к лососю и другим морепродуктам, в супах, в заправках, для приправы к жареной курице, котлетам, в качестве усилителя вкуса для творога, а также во многих других вкусных целях. Заморозка свежего укропа проста и занимает около 5 минут или меньше. Все, что вам нужно, кроме укропа, это вода, противень и пакет для морозильной камеры или другой контейнер для морозильной камеры. Когда вы будете готовы использовать замороженный укроп, вытащите столько, сколько вам нужно, и используйте его так же, как свежий укроп. Вы также можете хранить его в виде сушеной молотой травы. Оставьте веточки укропа висеть пучками вверх ногами на 1-2 недели. Как только трава станет хрустящей и рассыплется при нажатии, она готова к хранению. Как только укроп будет измельчен по вашему вкусу, поместите сухой укроп в стеклянную банку с плотно закрывающейся крышкой. Сушеный укроп сохраняет аромат около года. Еще один способ сохранить укроп – передать его вкус уксусу и хранить для использования в рецептах, когда он вам понадобится. В небольшой миске раздавите деревянной ложкой нарезанные листья укропа и отложите в сторону. В кастрюле нагрейте 1 чашку уксуса, пока он не станет теплым, но не закипит. Положите целые веточки укропа в подогретый уксус и дайте им впитаться. Отделите веточки укропа от уксуса и залейте горячим уксусом измельченный укроп. Хорошо перемешать. Дайте смеси остыть, затем добавьте еще 2 чашки уксуса. Хорошо перемешайте. С помощью воронки перелейте смесь через двойной слой марли в декоративную бутылку. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте написать свое мнение в комментариях. Теперь остроумно всегда с вами. До встречи.